Наконец-то этот сериал заканчивается. Не будем затягивать с этим прекрасным событием и сразу перейдем к делу. Сегодня пройдемся по долгам. У нас недоделана кнопка действия. Анимация есть, а действия нет. Вариантов реализации куча. Когда мы запускали снаряд, то мы использовали Sphere Trace by Channel, чтобы найти целевую точку снаряда. Тогда, в зависимости от того, заделать что-то или нет, мы брали либо точку контакта, либо конец луча. Но помимо точки контакта мы можем получить и эктора, с которым этот контакт произошел. Если нужно получить всех экторов, которые пересеклись с лучом, тогда нужно использовать Multisphere Trace by Channel. Нода вернет соответствующий массив. Для начала нужно определиться, какие векторы мы будем использовать. Отрисуем позицию персонажа, чтобы понимать, где конкретно эта точка находится. Находится она в середине персонажа. Это хорошо. Теперь получим forward вектор. Нет, не этот. Вот этот. Домножим, потому что он нормализованный. И прибавим его к положению персонажа. Проверяем. Все работает. Уменьшаем немного дальность. Sphere Trace by Channel использовать не будем, потому что мы его уже смотрели. А зачем использовать одно и то же два раза? Это скучно. Debug сферу можно не удалять. Она еще понадобится. Я вспомнил про одну интересную функцию – сферу VeroUp Actors. Как понятно из названия, она получает всех Actors в определенной зоне. Позицию сферы мы нашли. Радиус подгоняем на глаз. При компиляции возникла ошибка, потому что тут есть обязательный массив Object Types. Вытягиваем соплю справа налево и пишем слово make. Это очень крутая и удобная штука, которая работает со всеми простыми типами данных, включая структуры. Просто вытягивайте соплю задом наперед и пишите make. Я бы на вашем месте запомнил, но решать, конечно, вам. Функция просит типа объектов, которые она будет учитывать. Если мы откроем точку сохранения, то увидим, что у триггера стоит тип объекта World Dynamic, поэтому указываем его. Остальные параметры не обязательны. По итогу мы получаем массив Actors, которые попадают в сферу. Выведем на экран их количество. Рано я удалил debug сферу, поэтому добавляем ее снова. Вот теперь все видно и понятно. Пойдет. Давайте поименно выведем их на экран. А вот враги не отображаются. Это нехорошо. Хотя, наверное, все равно. Почему такое может случиться? А потому что у наших врагов другой тип коллизии. Это паун. Ничего страшного. Добавляем в Object Types еще и паун. Проверяем. Работает. Сейчас наш персонаж не успевает поднять руку, а взаимодействие уже произошло. Обычно это решается с помощью уведомлений в анимационном монтаже. Вот только наша анимация под это не подходит. Она работает за счет смешивания. Мы можем добавить delay и подогнать значения. Вроде красиво. Теперь нужно решить, как эту механику добавить к сохранению, чтобы мы могли сохраняться только на кнопку действия. У нас есть список актеров, который мы получаем при нажатии на кнопку действия. Мы можем перевестись к типу BP SavePoint с помощью cast и вызвать какое-нибудь событие, которое будет сохранять нам игру. Но как нам взаимодействовать с другими объектами? Постоянно делать cast дорого. Вот тут уже логично использовать интерфейсы. Интерфейс – это пустышка со списком пустых функций, которая подключается к классам и уже в классах дописывается логика. Если по-простому, то когда вы подключаете интерфейс к классу, то класс дает вам слово пацана, что в нем точно будет функция интерфейса. Может быть, он ее не реализует и оставит пустой, но как пробка в попке она обязательно там будет. Достоинство интерфейса в том, что нам не нужно приводиться к конкретному классу. Мы можем попытаться вызвать функцию интерфейса для любого вектора. Она либо выполнится, если интерфейс подключен, либо не выполнится, если интерфейс не подключен, но ошибок не будет. Создаем интерфейс. Называем либо BPI-активатор, либо BPI-interactable и добавим одну пустую функцию Activate, либо Interact. В самом классе, через класс Settings, мы можем подключить этот интерфейс. После добавления интерфейса у нас появилась соответствующая функция. Теперь, если будет попытка вызова функции через интерфейс, то интерфейс будет лезть в эту функцию. Можно оставить пустой, ничего не сломается. Возвращаемся к нашему массиву Actors и переберем его с помощью цикла. Для каждого эктора мы будем вызывать эту новую функцию интерфейса.
Добавим функции интерфейса ключевого слова XX для быстрого поиска. Для всех векторов, которые попали в зону сферы, будем пытаться вызвать функцию интерфейса Activate, даже если у них нет этого интерфейса. В точке сохранения реализуем какую-нибудь логику, типа printString, для проверки работы интерфейса. Проверяем. Работает. Складываем 1 плюс 1 и переделываем сохранение. Переподключим сопли из AsRector в getPlayerPawn, так как разницы нет. Данные мы все равно тянем из игрока. При желании мы можем добавить исполнительные пины для getPlayerPawn, но в нашем случае мы ничего от этого не получим. Проверяем сохранение на кнопку действия. Все как всегда работает отлично. Теперь мы наконец-то можем поменять порядок установки значений. Проверяем. И ничего не сломалось. Создадим класс BPADUR. У классов в Class Settings есть один интересный флажок – Generate Abstract Class. Если его включить, то актора нельзя будет скинуть на сцену. Такой класс можно будет использовать только для наследования, а во всем остальном это обычный класс. Вам этот флажок запоминать не надо. Я его взял только потому, что у зелененьких программистов возникают сложности с отличием абстрактных классов от интерфейсов. Интерфейс мы уже создали. Сейчас создадим абстрактный класс для дверей. Но он не обязательно должен быть абстрактным, без флажка все будет работать точно так же. Так как мы не можем разместить на уровне BPADUR, создадим наследника. BP Vertical Dur. Это дверь, которая будет открываться вверх. Закинем ее на уровень. В абстрактном классе мы должны определить базу для всевозможных дверей. Во-первых, со всеми дверями можно будет взаимодействовать на кнопку действия, поэтому нам нужно подключить интерфейс. Функция Activate появилась, значит все хорошо. Теперь нам нужно добавить какую-то коллизию, иначе нажимая на кнопку действия, сфера не сможет получить дверь. Все двери всегда квадратной формы, поэтому добавляем Box Collision. Размер коллизии при необходимости можно будет изменить в наследниках. Два общих момента мы уже определили. Это то, что все двери открываются через интерфейс на кнопку действия, и что у всех дверей квадратная коллизия. Проверим работу интерфейса. А двери нету. Отключаем отключение видимости коллизии и проверяем. Сообщение приходит, значит работает. Теперь нам нужна крайне полезная нода Timeline. Она обычно в самом низу поиска. Добавим ее и назовем TLOpen. То есть этот Timeline будет помогать открывать дверь. Сейчас он пустой. Кликаем по нему 2 раза и добавляем новый трек, который будет возвращать нам float значения. Timeline – это что-то типа таймера, который тикает и возвращает значение в соответствии с кривой, которую мы сейчас нарисуем. Ставим 2 точки. Одну в начале 0,0, другую в конце 1,1. И также подгоняем длину под график. По горизонтали может быть любая длина, а вот по вертикали удобнее всего брать единицу. После запуска Play будет тикать апдейт, пока график не закончится. Подключим value к printString для отслеживания значений. Если мы вызываем Play, то график идет в одну сторону, не обнуляя текущее время. Если Play from Start, то график каждый раз идет с нулевого времени. Если Reverse, то ничего не происходит, потому что переменная времени уже в нулевой точке. Это то же самое, что вызвать Play второй раз, только Reverse работает наоборот. Если Reverse from End, то график всегда начинается с конца и идет в начало. Еще один момент, который мы определим для всех дверей, это то, что все двери открываются только один раз, поэтому можно использовать Play. Все двери у нас так или иначе открываются, поэтому создадим пустую функцию Open. В качестве входного параметра укажем альфа. Это степень открытия двери. Такой функции нам достаточно, чтобы открыть любую возможную дверь. Timeline будет каждый тип вызывать эту функцию и передавать значение альфа. То есть что сейчас получается? Мы подходим и нажимаем кнопку действия. Запускается Timeline, который постоянно передает значение альфа, функцию Open, для плавного открытия двери. Логика, которую мы сейчас указали в BPADUR, относится абсолютно ко всем возможным дверям. Функцию Open мы оставим пустой, потому что мы не знаем, как именно должна открываться дверь. Идем в наследника и уже в нем определим, как именно должна открываться дверь. Для этого переопределим нашу функцию пустышку Open. Добавим какую-нибудь дверь. Просто возьмем куб и сожмем его.
Дверь помещаем в стрелочку, чтобы двигать не дверь, а стрелочку, на случай, если дверь будет состоять из нескольких объектов. Теперь можно вернуться к функции Open. В ней мы будем поднимать стрелочку на некоторую высоту в локальных координатах. И еще одна очень полезная нода lerp, особенно когда у вас есть какая-то альфа. У альфа диапазон от 0 до 1, и чем выше значение, тем ближе оно к b. Проверяем. Работает. К чему такие сложности? А к тому, что мы сейчас можем создать хоть сколько разных дверей. Создадим еще одну дверь, которая будет открываться вращением. Добавим куб и вложим его в стрелочку. У куба плохой пивот, поэтому с помощью стрелочки эту проблему можно обойти. Теперь все, что нам нужно сделать, это переопределить функцию пустышку open. Затем по аналогии поворачиваем стрелочку в локальном пространстве, опять же используя lerp. Проверяем. Все работает. Можно хоть сколько разных дверей насоздавать, это не вызовет никаких проблем. Нужно лишь переопределить open. А про подключение интерфейса, триггера и таймлайна даже вспоминать не надо. Надеюсь, теперь понятен смысл абстрактных классов и чем они отличаются от интерфейсов. Хотя я ничего особо не рассказал ни о тех, ни о других, ну и ладно. Вынесем в отдельное событие установку данных и сохранения, чтобы было элегантней. Проверяем. Ничего не сломалось. Скопируем вражескую сферу и добавим ей интерфейс, чтобы сфера тоже активировалась вручную. Вместо BeginPlay будем использовать событие интерфейса. Проверяем. Работает. С интерфейсами пока закончим, но только пока. Давайте в сохранение добавим еще один интересный параметр – скорость. Для начала переделаем логику сохранения и получения данных. Сейчас мы сохраняем местоположение и здоровье одной функцией. Давайте разделим логику и будем сохранять местоположение и скорость в одной функции, а здоровье в другой. Переделываем функции. Ничего специфического тут нет. Также нужно добавить скорость в get-функцию. Все остальное выглядит нормально, поэтому оставляем как есть. У нас сломались точки сохранения. Параметра House в ноде больше нет. Можно нажать правой кнопкой по ноде и выбрать Refresh Nodes. Тогда она обновится. Скорость можно получить из функции getVelocity. И нам еще нужно сохранить здоровье отдельной нодой. Осталось внести исправление в персонажа. Перемещением управляет movement компонента, поэтому вытягиваем ее и устанавливаем полученную скорость. Я отключу delay, чтобы действие применялось моментально. Проверяем. Работает. Добавим такую интересную логику, что если персонаж получает урон, то его здоровье сохраняется, а местоположение и скорость остаются от прошлого сохранения. Заселяем последнего бомжа в этом сериале. Он будет сохранять здоровье. Проверяем, как работает. Здоровье обновляется, а местоположение и скорость остались прежними. И что же у нас осталось? А у нас остались платформы. Создадим кубик и сожмем его по вертикали. Добавим компоненту Interrupt2Movement. Она за нас сделает все, только ей нужно передать точки. Есть 4 типа поведения. Туда, туда и обратно, туда-туда бесконечное количество раз и туда и обратно бесконечное количество раз. Мы можем вынести тип поведения в отдельную переменную и открыть глазик. Это позволит редактировать поле прямо на уровне. Для точек создадим массив из векторов и также откроем глазик.
Для того, чтобы точки отображались в окне, нажмем флажок Show 3D Widgets. Первую точку желательно оставить нулевой, остальные точки можно натыкать как хочется. Перебираем все наши точки и добавляем их в компоненту с помощью функции Add Control Point Position. Проверяем. Не работает. Все как всегда оказалось очень просто. Из BeginPlay точки не добавляются, их нужно добавлять в конструкторе, поэтому переносим все туда. Проверяем. И теперь все работает. Можно управлять скоростью и еще какими-то параметрами. С этим уже можно как-то играться, но давайте создадим свою платформу, без готовых компонентов. Также плющим куб. Добавим еще триггер, зайдя в который платформа начнет двигаться. В довесок добавим еще и интерфейс, чтобы скучно не было. Добавим событие BeginOverlap для триггера и проверим, как оно работает. Вроде работает. Двигать платформу будем уже известным таймлайном. Платформу будем двигать по двум точкам. Начальная точка уже известна, а целевую точку укажем через переменную с глазиком и Show 3D Widgets. Указываем какую-нибудь точку. Таймлайн сейчас пустой. Надо создать трек. Добавим событие триггера EndOverlap, которое срабатывает, когда мы из него выходим. Когда входим в триггер, начинается play, а если выйти из триггера, начнется реверс с того места, на котором остановился play. Двигать будем не компоненту, как это было с дверью, а самого эктора с помощью setActorLocation. Так как мы будем двигать эктор, то нам нужно сохранить начальную точку. Двигаем эктор с помощью уже знакомой линейной интерполяции LERP. Подключаем векторы в LERP. Проверяем. Не работает. Точнее работает, но не та точка назначения. Все дело в том, что наш target point работает в локальной оси координат. То есть это не координата, а скорее смещение. Поэтому добавим к начальной точке это смещение, после чего перезапишем переменную. Вот смотрю я сейчас футажи и понимаю, что поворот платформы не учитывается. Поэтому если повернуть платформу, это работать не будет. Ну и ладно. Главное, что закрепили организационные моменты, а остальное уже мелочи. Подключим функцию интерфейса и посмотрим, что будет. Все работает, если закрыть глаза на поворот платформы. У платформы наблюдаются проблемы с коллизией. Исправим. Установим шаблон Overlap Only Pawn, чтобы реакция была только на персонажей. На этом закончим сериал. За один сезон весь движок не рассмотреть, слишком уж он большой. По основным моментам мы пробежались, остальное можно узнать из других источников. Неужели кто-то до сюда досмотрел? Надеюсь, я не зря эту фигню снимал и кто-то что-то полезное для себя достал. На этом все. Держите комиты в гите, а попку в тепле.